Здравствуйте, Владимир Иванович. Недавно вам моя сестра звонила. Вот. Вот только что с Мильхова, да? Нет. Она в Палане, а я здесь в городе. Да, в Палане. Ага. Ну, вот я ее много подробно сейчас объясню, но попробую вам тоже объяснить. Значит, вот смотрите. Ну, как я понимаю, есть некие проблемы с алкоголем. Вы сами признаете? Да. Да. Хорошо. Вам сколько лет? 32. А образование какое? Среднее. Ну, хорошо. Вы работаете, то есть у вас есть работа, семья? Нет. Уже нет работы. Уже. Но это уже связано с употреблением алкоголя или нет? Да. Угу. Ну, значит, вот посмотрите, какая особенность. Вы сейчас позвонили не врачу-наркологу, а врачу-психотерапевту. Это немного разные категории врачебного искусства, которые и специалисты их работают с разными контингентами страждущих людей. Врачи, наркологи работают с алкоголиками. То есть с теми людьми, которые уже прошли некую точку невозврата, и по большому-то счету их уже и лечить бессмысленно. Поэтому все наркологическое лечение, не только во всем мире давно, а у нас сейчас только тоже к этому подошли, оно сводится к тому, что обычно наркологи и делают сейчас. То есть откапаться, приводят к ним в самом непотребном виде, там и не только в состоянии алкогольных психозов, но в состоянии тяжелейших запоев, грязных, немытых, описанных, облеванных и так далее. Вот они с такой категорией клиентов работают, выводят их. После того, когда они из этого состояния их вывели, если родственники настаивают, они настолько угнетенно после этого состояния себя чувствуют, они обычно дают тупое такое согласие, да, согласен, им делают какой-то укол, образно говоря, в попу, на самом деле там вену капельницу делают, либо лазер. И принцип лечения очень простой. Перед этим дают им бумагу, где они подписывают, что предупреждены лечащим врачом о том, что с ними может там что-то страшное случиться после так называемой кодировки. И они боятся и не пьют какое-то время. Но сделать это несложно, медикаменты тоже их не нужно сильно долго искать. Есть такой, например, препарат трихопол. Слышали про него, да? Трихомониаз лечения. Что такое слышала? Трихопол, политическое заболевание трихомониаз. Да, вот им лечат трихопол. Вот если вы откроете аннотацию в нем, там огромными буквами внизу написано: категорически на фоне трихопола нельзя принимать алкоголь, вплоть до остановки сердца. Вам понятно? Вот аналогичные препараты, их очень много, можно ввести человеку и запугать его, застращать, чтобы он какое-то время не пил. Вот к этому сводится все наркологическое лечение, наркологическая кодировка. Я работаю с людьми сохранными, с теми, кто на своем жизненном пути подошел к некой вехе, еще не приступил к красной черты потери здравомыслия, и уже осознал сначала, понимаете, взвешивая на весах своего здравомыслия, что те минусы, точнее те плюсики, которые в последнее время давало ему употребление алкоголя, уже не навешиваются теми огромными минусами, которые это употребление ему дает. Но самое главное, что такой человек пытался уже неоднократно брать себя в руки и пытаться жить трезво. Другое дело, что он снова и снова срывался, и постепенно, убедившись в том, что никак не получается, как бы он не хотел жить трезво, тогда он и по старинке обращается чаще всего в наркологию, где и получает то лечение, которое я вам рассказал. Вам понятно, о чем я говорю? Да. Мое лечение качественно иное. Оно ничего общего не имеет с наркологией. Это лечение, во-первых, не медикаментозное, а чисто психологическое, словесное. И то кодирование, которое, кстати, я привез сюда 30 лет назад на Камчатку, и которое, в общем-то, завоевало славу, стало снова нарицательным. Это кодирование, кстати, никто его не проводит так, как я, и никто не умеет проводить его так, как я. Оно ничего общего не имеет с той кодировкой, о которой я вам рассказал.
Поэтому лечение мое, еще раз говорю, оно начинается крайне необычное. Оно не похоже даже ни на терапевтическое лечение, ни на наркологи, они очень близки к терапевтам, как-то. К реаниматологам, к реанимации, чем занимается. У нас уже главный врач по специальности в наркологическом диспансере, бывший реаниматолог. В реанимации работал, и вот его специальность там очень... Он приезжает, им спасать, по сути дела, приходится людей, они там так допились, что уже их только хлещет, и все, не поставить капельницу, помрут. Вам понятно, о чем я говорю? Да, понятно. Да. Мои пациенты, это люди сохранные. В большинстве случаев они еще даже на работе работают, в отличие, вот, как вы говорите, от вас. Ну, уходят с работы и прочее, но чаще всего на работе их ценят. На работе их ценят, да, прекрасный специалист. Очень часто это их зависимость к алкоголю даже выгодна работодателям. Они даже провоцируют эту категорию людей на то, чтобы он выпил, что называется, заморался, да, а потом его... Вам понятно, о чем я говорю? Да. А потом его эксплуатируют нещадно. А что ему скажет? Он виноватенький, понимаете? Он одну работу потерял, на эту пришел работу. Он же знает, работодатель его слабость. Он специально его так сделал. И в этой вот рабской зависимости такой держит. Мои пациенты это те, которых их родные и близкие, вот не зря же ваша сестра беспокоится, позвонила. И она же не сама говорит, да она говорит, золотой человек, если бы не пила. Вам понятно, о чем я говорю? Да. Это моя категория клиентов. Причем для большинства из них алкоголь, вот сама проблема алкоголя у них, она возникла на почве того, что они долгое время использовали алкоголь как лекарство для себя, для того, чтобы скорректировать свое эмоциональное состояние. То есть для вас это было, на душе так скверно, так плохо. Села одна, никуда не выпила легко, вроде бы легко стало. На утро опять плохо, но это не важно, что будет на утро. Главное, что вот сейчас прямо мне будет легче. И вот эта зависимость так развивается. Вот это чисто психотерапевтическое заболевание. Вам понятно? Да. Поэтому лечение, которое я провожу, оно очень не похоже на наркологическое лечение. Например, у меня первичный прием, он начинается с просмотра 2 лекций. Они очень интересные, информативные. И после просмотра их, в большинстве случаев ко мне в кабинет заходят клиенты с квадратными глазами, говорят: Владимир Иванович, до меня сейчас только дошло все это. Я увидел, я понял, что и кодирование, это, оказывается, которое я так шугался и боялся, ничего общего не имеет с тем, о чем я думал, что это такое. Вот для того, чтобы со мной начать работать, нужно первую главную победу над собой сделать самой. Вначале нужно взять себя в руки и, не попив 2-3 дня, прийти ко мне на первичный прием. Он будет продолжаться 2 часа. Потом нужно будет выдержать еще в трезвости не менее, чем 9-12 дней. Если вот это через такое сито проверки не проходит человек, то есть не в состоянии выдержать вот эти 9-12 дней трезвости на одной своей силе воли, на одной своей решимости, то, коль не прошел это сито, тогда дорога к наркологам. Вам понятно? Да. Поэтому, если вы готовы за себя побороться, если вы готовы, вылечить-то все равно никто не сможет. Не я, даже как врач-психотерапевт, а уж тем более нарколог. Они вообще этим не занимаются. Вы понимаете? Алкоголизм, наркоманию вообще никто не вылечивает. Я рассматриваю тот же зависимость к алкоголю как величайшее зло, которое мешает человеку жить. А зло нужно не столько лечить, сколько побеждать внутри самой себя. Поэтому я помогу вам, как тому барону Мюнхгаузену, помните, его знаменитая байка о том, что сам самого себя из болота что? До волоса вытащил. Вот я вам помогу, чтобы вы сами вышли из этого. Но помощь моя будет очень действенной, и эта помощь будет основана на укреплении вашего собственного слова, залога. И тащить себя будет, конечно, очень приятно, а не больно, как тому барону Мюнхгаузену, который за волосы самого тащил. Но для этого вы должны первую победу над собой сделать сами. Ко мне нужно будет очно прийти 2 раза. На первичный прием, потом на 9-12 днях на кодирование. Оно будет 3 часа продолжаться. Всю остальную работу
мы делать будем с вами дистанционно по телефону. И продолжаться она будет около 5 лет на фоне полного благополучия. Вас не тянет, вы чувствуете себя уверенно, спокойно, вы радуетесь жизни. На этом фоне снова и снова, там первый год, раз в 3 месяца звоните мне, и я делаю, я чисто образно называю это ТО-код. Вот знаете, как машину купили, 10 тысяч проехало километров, прекрасно работает, но ей нужно сделать что? ТО. Вам понятно или нет? Да. У нас в медицине это называется профилактическим лечением. То есть каждые 3 месяца я делаю телефонные гипнотические подпитки. Вот сегодня утром я с девушкой говорил, у меня была, не подпитка, а очередное продление, уже на 5 лет. Человека, который живет в Новой Зеландии. Это очень далеко от нас, понимаете? Городок Окленда. Я его ни разу в жизни не видел. А начали мы с ним работать еще 5 лет тому назад. Он успешный человек, бизнесмен, 17 лет назад эмигрировал в Петропавловск, кстати, уехал отсюда 17 лет назад. Бывший моряк, осел там в Новой Зеландии. И вот, русского человека алкоголь везде достигает. Вот и он, там возникли у него проблемы около 7 лет тому назад. Он там потыкался, в клинике там психотерапевтические арки дорогие, общество анонимных алкоголиков сходил туда, это не для него, сел за компьютер, вышел на мой сайт, попал, вспомнил, что мою фамилию слышал. И вот мы с ним успешно уже 5 лет работаем. Если вы идете на сайт, вы увидите, что я работаю сегодня в основном дистанционно со всем русскоязычным пространством интернета. Вам понятно? Да. Поэтому вначале, пользуясь тем, что вы здесь 2 раза очно мы с вами встретимся, а после этого вся работа будет дистанционно. Хотя я могу работать и вообще ко мне не приходить. Но, понимаете, мы работаем вот так, по телефону, только с Приморьем, с Россией, с Новой Зеландией, где нормальный интернет. У нас нормальный интернет, и мы за него платим 16 тысяч в месяц. У нас скорость очень высокая, а вы с этой скоростью нашей не сможете с нами работать. Вам понятно, о чем я говорю? Да. Да, поэтому вам в очно-заочной форме лучше с нами поработать. Конечно, я здесь рядышком, тем более зубы. Ну вот, тогда 2-3 дня трезвости, бодренькая, красивенькая, с причесочкой, ко мне на прием. Когда? Каждый день с 14 до 18 часов. Каждый день с 14 до 18 часов. В субботу, воскресенье, к 10 утра. С собой 2000 рублей. Суббота, воскресенье, с 10 до скольки? К 10 суббота, воскресенье. К 10. Короткий день. До 10. Ага. Улица Океанская, 94. Остановка, вы знаете, где мой центр находится. Да. Да, ну все, до встречи.